Всем привет! В очередной раз мы выбрались на разведку, на рыбалку, да, и на разведку. да, новые места, новые впечатления, новые ламбины. Может и будет нормально. В смысле, не обловленная ламбина, может там никого не было, посмотрим. Ну да, идешь в новое место, ты никогда не знаешь, что там тебя ждет. Как? Да, но всегда это интересно. Сегодня нас ждут несколько ламбин и река. Ну, в общем, мы надеемся, как всегда, что будет хорошая интересно, рыбалка, да. Что будет хорошая рыбалка. Ну, посмотрим. Что нас ждет впереди, да? Да, увидим. Ну вот, пришли на место. Наконец-то качаем лодку, потому что обнаружили на другом берегу какие-то строения. Хочется переплыть, посмотреть. Интересно, что это за домик. Домики даже. Время уже почти 10. Конечно, чуть-чуть мы припозднились. Мы переправились. Ух ты, рыбка сыграла прямо тут в лодке. О, банка висит стеклянная. Вот, избушка, сараюшка, дрова нарублены. Все капитально. Дрова это на баня. Вот это находка. Вот это находка. Находка, конечно. Просто обалдеть. А нет, уже без дверей она. Без дверей. Без дверей. Дверей нету. А, смотри, холодно будет? Не холодно, просто, ну, комары, если комары. А, ну да. Так. Да. Ну ты думаешь, тут химдым был? Да, это химдымовский, наверное, домик, да. Я полагаю, что волок, наверное, бочки вон, видишь? Сейчас подойду. Бочки химдымовские. Да, это же тут была отдельная, можно сказать, промышленность. Сбор живицы. О, видишь, как в домике хорошо тепло. Были бы двери, если бы завесить чем-то, вообще было бы классно. Кто-то пытался что-то, дырку эту заложить. Так не, а что мешает тут палатку поставить? Ничего. Вот все, просто ставим палатку, да. Без этого, да. без полога. Да. Да, и все. И все. Вот это расчищаем место тут. Гвоздей, я думаю, нету. А в принципе, вот. 14-го года выпуска банка кофе. То есть тут были люди. Вот здесь какой-то волок был, наверное, куда-то. Бочки лежат. Вон. Вот здесь. Тут подается, раньше кислота подавалась, поэтому шла, помнишь, бутылку которую? Ну. Он накачивал, а посадил дерево, но вроде, я не помню, да, ножи вот эти, ножи. Ага. И он подходил так. А кислота зачем? Чтобы это, расщепляло кислоту, смолу сбивала. Ага. Ничего себе технология. Да. И когда он за сезон делал обычно 2-3 надреза. И смотрят, сколько на сосне? Да, на сосне. Ага. Обычно, чтобы это. Много нельзя было делать. Чтобы 2-3. Ну, делали, надо было смола, делать больше. И по надрезам смотрели, сколько это. Ага. Да. Было время. Канифоль, оказывается, в стольких производственных процессах используется. Я как-то почитал. Вообще просто в химической там, Да, что только с ней не выпускают. И никуда без нее не деться. В
то Ну время. да, в общем, целая промышленность была, можно сказать, или отрасль промышленности. Осиной. Видишь, у него нету впереди зубов. Ага. Только эти. Ага. Это верхний чин. Уже половина 12-го и довольно темно. Но я только что поймал щучку. Камеры с собой не было на 1,5 килограмма. В общем, решил чуть-чуть еще перед сном половить. Посмотрим. Причем закинул и на первой же проводке взяла щучка, ну, около 1,5 килограмм. Тоже неплохая. На удочку клюет просто только забрасывает. Ну, правда, мелочь в основном. Окунь, плотва. Ну, судя по всему, давненько никого не было на этой ламбине. Ну и как бытует мнение, что имдымовцы на плохих ламбинах домики не ставили. Вот мы проверим. Светлая ламбушка. Конечно, в солнечную погоду не знаю, как здесь будет ловиться. Иду дальше. Чуть-чуть покидаю. Да и надо ложиться спать. Потому что завтра решили встать в 5 часов. Выдвинуться еще на одну ламбину. Что ж, утро. Мы вышли на рыбалку и движемся по направлению к следующей ламбине. Вот такой окушок. Мелкий окунь. Пока только мелкий окунь.
Какой-то старый кол торчит от самоловки. Мелкого окуня полно. Вон, на каждом забросе, короче. Просто на каждом. Ну, не вытаскиваю, но бьет на каждом. Что ж, на этой ламбине ничего не клевало, кроме мелкого окуня. Мы вдоль речки уходим к следующей ламбине. Посмотрим, что там. Печка. Когда-то что-то куда-то хотел, наверное. Так, а что я не снимал? Новая печка практически. Чуть проржавевшая. Была в целлофане. Что это? Там. А, по зиме. Ну, ясно. Вот она такая светлая, а толстая сильно прозрачная. Видимость под водой очень большая. Она тоже светлая. Тоже светлая. Тоже светлая. Очень светлая, да. Светлая. Куда я пришел? Ух ты. Только закинул. Только закинул окунь сразу. Ду. Ну, мелкий. Что тут? Есть что-нибудь покрупнее-то? Уже что нету. Опа. О, вот это неплохой окушок. А на удочку не хотел. Отлично. Тоже сойдет. Вечером у нас уха, поэтому такого окуня беру. Ладно. Что называется, только закидывай. Ну, все как один по ранжиру. Возвращаюсь к домику. Погода резко как-то поменялась, хотя по прогнозу
Только завтра это должно было произойти. Но вот уже сейчас, сегодня должно было быть солнечно. Щучка взяла. Небольшая. Большая. Ну, взяла. Ну, что ж. Вторая щучка на этой ламбине. Ух ты! Красавец! О. Ну вот такая ламбина, светлая. Солнце было утром, вообще же ноль, только мелкий окунь. Вот сейчас пасмурно, и щучка клюнула, и вот окушок подошел. На таких ламбинах, да, обычно в солнечную погоду-то не особо. Время 3 часа дня, и после дневного сна мы выдвигаемся на речку. Опа. Опа. Опаньки! Опаньки! Заснял? Сейчас на кукан посажу. Все, давай, вот. Дымовский волок. Старый Дымовский волок. Такой нормальный. Проездной, так скажем. Магистральный. Хорошо видно. Идем к речке. Где-то должна быть речка рядом. Может даже и мост какой-то есть. Делали раньше мосты по камням. Ну вот, похоже, внизу речка. О! Вот сколько надрезов. Вот еще. Ну здесь течение быстрое, конечно. Вон там помедленнее. И, может быть, нам придется идти выше по течению. Там разливчики есть. Живописное место. Дальше вон там камушки, кувшиночки.
Ну, окушок такой, ничего, на копчение это сойдет. Да, на удочку так самое то. Сопротивлялся как взрослый. Ну, так вообще один за другим такие неплохие окушки. Только забрасывай. Там он атаковал, так не это. Атаковала, да не вы атаковала. Ну, такие красавцы прямо. У меня есть... А, не здесь, Серега. Балансирчик есть этот, зимний такой. Ну, правда, не с собой. Там. Тебе тоже можно было бы так поизгаляться. Ну, окуня мы накоптим. Судя по всему. Кто так клюет-то? Фига себе, уже такой вес тут набрался. Так, я сейчас, пожалуй, сменю позицию. О, вот отсюда мне будет вообще нормально. Узенькая, но... Все, пакет повесил. Можно ловить. Поймал. Позарился на нового червяка. Это там есть, он побольше. Вот побольше. Побольше. Ну вот, побывали мы на этой речке. Именно в этом месте.
Рельеф здесь неподходящий для того, чтобы с берега рыбачить. Тут вниз пороги пошли такие мелкие, а там вверху разливы. В принципе, клюет-то хорошо, но берега, конечно, по ним передвигаться сложно. Ну все, пора идти. И следы только не встретишь в лесу. Две трубы лежат, ржавеют. Коптится первая партия рыбы. Дымок идет такой. Ну, а я иду собирать палатку. Палатку мы поставили прямо в избе. Ну, потому что пол ровный. В принципе, пологом не накрывали. Так вот и ночевали. Ого, ого. По свежей рыбе нам с тобой. Хорошая щучка. Опа, я сломал ее. Почти двушка. Она будет двушка, слушай. Да. Как дала, меня всего обдал. Сзади. Искупала меня. Так, можно здесь? Можно? А запах? Да. И вот первая партия копченой рыбы. Ну, окушки разные. И большие, и не очень, и чуть поменьше. Ну, что наловили, в общем. И цвет, и запах, все, в общем, все как будто бы по ГОСТу. Да, активные щучки, активные. Опа. 2600, 2670. Нормальный экземплярчик. Ну и та не меньше. Та не меньше, а люк будет. Одинаково почти. 2600. Тоже. Да, 2600 Ну, как фактически. мамочка. Ну, в общем, это были щучки, которые попались на самоловки. Несмотря на то, что рыбы мы поймали немного, этот поход нам очень понравился. Конечно, прежде всего потому, что мы набрели на старое жилище химдымовцев. Когда попадаешь в такие места, как будто переносишься в другое время. Потому что все вокруг напоминает о тех, кто здесь жил и трудился много лет назад. По крайней мере для нас это очень интересно. Конечно, здесь бывают и другие рыбаки. Это легко понять по оставленным банкам-склянкам, на которых есть маркировка с датой. Но, к слову, не только люди, но и лесные жители сюда забредают. Вот какой-то хищник, может быть медведь, пытался что-то выковырять из стены. А вот ящерка выбралась из убежища проверить, кто забрел на ее территорию. В общем, отличный и интересный лесной поход у нас получился. На этом я с вами прощаюсь. Подписывайтесь на наш канал. До новых встреч!